Всем привет! Сегодня я расскажу, как сделать регулировку громкости, как на iPhone. Для начала заходим в Play Market и пишем это название, скачиваем и заходим. Выбираем, что хотите, я выберу это. Потом, когда выбрали, нажимаем на старт. Там нажимаем специальные возможности и ищем установленные службы. У вас может называться по-другому. Выбираем это приложение и включаем. Все, теперь у нас регулировка громкость, как на iPhone. Всем пока.